Хотя должен сказать, что я разочарован твоими успехами. Я думал, что ты придешь сюда раньше. Скажи мне, тебе было трудно убивать своих братьев? Это беспокоило тебя, и ты приказал мне отправиться в бездну? Нет, я верю в тебя, в твои силы превозмогать испытания, в твою целеустремленность и преданность своим идеалам. Ложь! Ты не мог все это предвидеть. Вечность неумолима, Разиэл. Когда моя нога впервые вступила в эти палаты еще много веков назад, я не понимал истинную силу знаний. Чтобы постичь будущее, Разиэл. Чтобы увидеть его пути и потоки, исчезающие в бесконечности. Будучи человеком, я бы никогда не узнал такой великой тайны. Но каждый из нас теперь уже не тот, кем был раньше. Смотря через равнины событий, разве ты не ощущаешь, что мы стали похожи на богов? И поэтому разве мы не единое целое? Пока будет оставаться хотя бы один из нас, мы будем легионом. Вот почему, когда я принесу в жертву бездне своих детей, я смогу сделать это с чистым сердцем. Очень поэтично, Каин, но ты все-таки не сможешь найти достойных оправданий своим ужасным преступлениям. Эти палаты сможет найти только тот, кто будет достаточно терпелив. Спеша поскорее найти меня, может, ты был недостаточно внимателен. Будущее предрешено. Мёбиус предсказал мою судьбу еще много веков тому назад. Каждый из нас играет роль, отведенную нам самой судьбой. Мы не сможем свернуть с ранее предначертанного пути. Открой свои бенди. Это только иллюзия. Я был в гробнице Каина. Теперь я разоблачил твой грязный обман. Как ты мог превратить священника в ужасного вампира? Как я мог не видеть? Кто-то должен держать своих друзей рядом, Разиэл, а своих врагов еще ближе. Можешь ли ты постичь великолепие этого парадокса? Мы все одинаковы. Серафан и вампир. Наши священные войны руководствуются желаниями господства над Северным Готом. Кто будет лучше служить мне? Тот, чья страсть превосходит все границы добра и зла. Я не собираюсь мириться с твоим святотатством. Но я пройду все невзгоды. Защитив Северный Год от осквернения, мы сможем возродиться. Мои глаза открыты, Каин. Я не желаю покоряться тебе, как бездыханное безвольное тело. Возможно, ты уже знал о своем прошлом, но ты все равно ничего о нем не знаешь. Ты думаешь, что серафаны были благородными и готовыми перенести себя в жертву? Ха-ха-ха! Не будь таким глупым. Они преследовали ту же цель, что и мы. Ты заблудился в лабиринте своих амбиций, Каин. Эти хитрости и сила. Что ты теперь задумал? Судьба — это игра, разве не так? И теперь ты ждешь шага с моей стороны.
ты чуть было не погубил меня, Разиэл. Но не здесь и не так все закончится. Судьба припасла еще несколько своих испытаний, прежде чем эта драма наконец-то будет совершена. Знай же, Разиэл, когда ты пересечешь эту черту, ты будешь вне сферы моего влияния. Карающая рука и губитель душ, приветствую тебя. Добро пожаловать, душа, путешествующая во времени. Здесь ты встретишь свою судьбу. Where time is but a loop, a loose stitch in the universal cloth. A streamer might seize upon a chance, a fatal slip, and plunge the fate of planets into chaos.